Я знаю, как все вы любите тему отрезанных рычагов на моей Ниве, но тут не могу не поделиться очень приколюшной крышкой, которую сделал. Я думаю, уже все видят вот эти маленькие магнитики по кругу. И теперь это получается, если кто-то пользуется айфонами, как кошельки сзади, которые на магнит крепятся, максейфовские. Вот примерно то же самое. Чпуньк. Вообще прикольно. Осталось ее перетянуть заново. И просто такой хоба. Ну а теперь все. Дальше можно бомбить по поводу того, что нахуя ты отрезал рычаги? Нахуя лучше бы отрезал, блядь, коробку, руль, блядь, и еще все остальное, что вы там любите писать. Давайте.